Кашель — это сигнал, значит, слабость пришла. Этот знак на дороге воткнула судьба. Кашель — это сигнал, жизнь свою. Кашель — это сигнал, его нужно понять, быть внимательным к телу, себя не терять. Слабость часто приходит, вот и снова пришла. Организмы слабеют, еще слабже душа. Кашель — это сигнал, как на флоте флажок, как шипение змей, как на заводе гудок. Словно крик на воде, как в тайге визг пилы. Кашель бросит в беде, не накроет столы. Организм твой слабеет, на работе пробел. Конкуренция может положить неудел. Кашель — это сигнал, как на флоте флажок, как шипение змей, как завода гудок.